пошло. Да, давайте. Евгения Костелов, девятка сотник Крымской Брамы. Скажите, пожалуйста, что сейчас здесь происходит? второй, второй день, второй день разбираем баррикаду на институте. А, Сотрудники коммунальных служб, экспертной комиссии, Эксперты взрывотехники, им было принято решение о да, а разборе Все львийской да. Мы только что брали интервью у Володи Пака, представителя Колумбийской сотни. Он обвинил вас в том, что это решение было принято единолично. Это решение говорят, что было принято единолично. Когда был Майдан, на каждой баррикаде были ответственные сотни. Допустим, на одной баррикаде могло быть 2-3 сотни, четыре. А на ливийской браме, на баррикаде Львийской брамы была одна сотня, Львийская брама. Поэтому, когда разобрали весь Майдан, мы подумали, что она уже не нужна. Потому что мы ее все равно говорили, как и планировалось, мы будем разбирать последний. Идем мы с Майдана последним. Или силой разберут, или вот так вот, вот нормальным таким способом разберут. Защищать эту баррикаду личного состава в Суде нет. Потому что хлопцы в национальной гвардии, хлопцы в батальонах, здесь 17 человек. 17 человек ну, ничего сделать не могут. Поэтому, перезвонив нашему в Национальную гвардию, в батальоны, во Львов в нашем собрав здесь, кто есть в Киеве, приняла сотня такое решение. Это тот вариант, когда не сотник принимает решение, а вся сотня. Я сам такого решения принять не мог. Мог, а сотник кто девятка, звучит только в таком ракурсе что Девятка получил деньги. И все Нет у нас в еврейской никогда подобные стратегические решения сотник не принимал. Снимала вся сотня, собиралась вся сотня и принимали такое решение. Ну, так вот так. Спасибо. Я тебе говорю, поломали бы, если бы мало того, мало того. Никто же не спрашивал, как вы решили с представителями, Будет. Ага. До, институт, до поворота на Украину все равно будет институт как Никто не кричит, что ездит именно там. Тут-то не убивали. Убивали а там выше. Никто не кричит об этом. Когда мы поло на Аркадии разобрал свою баррикаду.